Мечи во тьме. Так и правда можно назвать черных братьев ночного дозора. Это знают слишком многие из вольного народа. Странные вы, южане. Человек убивает, а вы учите его убивать еще лучше. Человек грабит или насилует, а вы посылаете его туда, где для этого нет преград. Ну, по крайней мере, вы берете с него обещание вести себя хорошо. И заставляете пожалеть даже об этом. Весь день, от подъема и до отбоя, он обходит замерзшую стену, таскает замерзшие камни или варит замерзшую пищу. Когда он ложится спать, некому согреть его холодную постель. Если только вороны не любят гнездиться вместе. Думаете, тогда он вспоминает рассказанные ему истории? О том, как белые ходоки проснулись в землях вечной зимы, и о том, как люди создали стену и ночной дозор, чтобы в следующий раз остановить их, а заодно отлавливать нас по ту сторону. У нас, вольного народа, свои истории. О том, как один из ваших королей-ворон нашел в лесу нечто холодное с ярко-голубыми глазами. О том, как привел ее домой за стену и назвался королем ночи. 13 лет он со своей королевой правил братьями и приносил жертвы такие же черные, как их плащи. К счастью для вас, южан, вольный народ сплотился вокруг короля за стеной, как будет каждый раз в случае нужды, и отправился к древнему замку, который захватил ворона, к твердыне ночи. С помощью Старков мы убили демона и очистили ваш драгоценный дозор. Они поблагодарили нас тем, что выгнали обратно за стену, как вы всегда и делаете. Гэндалл, Реймун Рыжебородый, Рогатый Лорд. Каждый был избран королем за стеной, каждый обещал победу. И все они пали перед ночным дозором и Старками. Сейчас все иначе. Наш новый король знает ваши уловки. Когда-то вы называли его братом вороной, и он не забыл о своих крыльях. Мы знаем, как вы мыслите. Мы знаем ваши слабости. Выглядывайте нас со своей стены, если хотите. В таком холоде вы даже не почувствуете, как кинжал вонзится вам в спину.